Я Смирнов Анатолий Яковлевич, 1947 года рождения. С проблемой учащенная аритмия сердца, одышка и кашель. Курю очень долго, в течение где-то 50 лет. В Новосибирске с 1998 года. Я строитель, сварщик. Я работал в домостроительном комбинате города Алмата. Строили Казахфильм, Айнабулак. Точечные застройки по городу Алмате. Значит, принимал участие в строительстве стадиона Медео. Конечно, последние 2 года постоянно я на пенсии, постоянно находился под наблюдением врачей, постоянно сдавал анализы. Значит, вот, нужных результатов минимальные. В основном таблеточный метод. Нулевой, можно сказать. Изменений никаких в пользу не было. Что-то разговаривали, когда вот эти болячки одолевают, она же, человек склонен думать, каким он раньше был, каким сейчас. И вот вспомнил, что я проходил курс лечения. Здесь, в Алмате? И вот осталась маленькая зацепка. Вдруг, может, она по-прежнему работает. И через интернет вышел на нее. А она, это кто она? Это Оксана Анатольевна. Оксана Анатольевна? Да. Ну, она мне среди... удалось выйти на нее. Ну, среди ИФС-терапевтов это личность известная. И вы по интернету ее нашли? Да. Первый день? Первый день, да. 20 минут. Да нет, все нормально. Да, безболезненно. Сонливость, сон тянет. До этого я не мог, кашлял, не мог откашлянуть мокроту. Сегодня я уже откашливаю выделение. И одышка, можно сказать, исчезла. То у меня такое было ощущение, что не хватало воздуха. Я начинал часто дышать и глубоко дышать, чтобы восстановиться. Сейчас я свободно дышу, все нормально. Одышки не ощущаю. Это прошел всего 1 сеанс. Да, могу подтвердить, и мой телефон даже домашний новосибирский могу назвать. У меня проблема с легкими была, поскольку был как сварщик-монтажник наверху, постоянно на высоте, у меня было воспаление легких. Простатит, поскольку работал на открытом воздухе, сквозняки, приходилось садиться на холодные предметы, выполнять сидячие работы. И вот простудные заболевания простаты, в итоге простатит. Да, это беспокоит частое мочеиспускание. Вот. Приходится бегать в туалет через каждые 2–2,5 часа ночью даже. Да, появилась надежда.
Сегодня идет 5-й день лечения. За эти 5 дней самочувствие, здоровье заметно улучшилось. Дышу совершенно спокойно, без одышки. Откашливаю, выделения с глотки легко отделяются. По ночам перестал кашлять уже. Одним словом, чувствую себя нормально. Сегодня 11 февраля. Закончился мой первый курс лечения. Значит, я приехал из Новосибирска. Меня беспокоило, удручало состояние горла. Была аритмия. Значит, полгода ходил по врачам. Меня от одного врача посылали к другому, начиная от терапевта, значит, онколога, потом ухо, горло, нос, я не знаю, как он называется, этот специалист. Значит, вот. 6 месяцев меня обследовали, не могли найти причину. У меня беспокоил сильный кашель, были кровянистые выделения из горла, не могли, создавали консилиум, не могли определить. Значит, назначали всевозможные лекарства, ушли большие деньги на приобретение лекарств, на таблетки, ничего не помогало. Потом вышел на Оксану Анатольевну, проживающую в Алмате, созвонились, приехал. Она провела обследование, назначила курс лечения. И как специалист она предсказала, какие будут последствия в процессе лечения. Предсказала даже, на какой день лечения возникнет обязательное обострение. Вот. Так она и получилась в процессе курса лечения. Обострение она сняла, она длилась 2 дня. Сейчас у меня горло полностью восстановлено, перестал кашель, перестало выделение кровянистое, исчезла аритмия сердца, появился прилив бодрости, чувствую себя отлично. Буду надеяться на повторный курс лечения для закрепления здоровья. Я очень доволен этим специалистом. Оксана Анатольевна очень внимательно отнеслась к моим, так сказать, болячкам. Ну, сейчас, слава Богу, все восстановлено, в хорошей форме. Уезжаю с поднятым настроением. Значит, согласовываем с ней на повторный курс лечения. Что даже удивило в процессе курса лечения, поскольку я сам седой, у меня начал темнеть волос даже. Это удивило меня. Начал темнеть, появляться мой, так сказать, первый цвет волосов.